животик, ребята, не пугайтесь такому виду. Да, я сижу на стуле в лесу. Сегодня я хочу показать вам небольшой комплекс упражнений со стульчиком, с обычным предметом интерьера, который есть у каждого, скорее всего. Поэтому давайте начнем. Итак, в первом упражнении мы будем прорабатывать ножки. Ставим стульчик в сторону от себя, держимся за него ручкой, за сам бортик, да? Теперь выводим ножку вперед. Полностью напрягаем всю нашу ногу. Носочек тоже натянут. Вернули, не касаемся к полу. Опять вверх. Вернули. Хорошенько натягиваем носок. Медленно, осторожно. Животик тоже напряжен. Выдох. Вдох. Выдох, вдох. Делаем так 10-15 повторений. Немножечко эту ногу можете сгибать в коленке. Стараемся выпрямить ногу до параллели с полом. Здесь работает передняя часть бедра, чувствуется очень хорошо. Отлично. Теперь не останавливаем ее, не ложим на пол и отводим в сторону. Вернули, в сторону. Здесь работает уже боковая часть бедра, да? Ушки убираются. Также работают косые мышцы пресса. Смотрим в сторону, за ногой. Носочек тянем. Также 10-15 повторений. Еще немножко. Остановились. Теперь сгибаем ножку в коленке и отводим в сторону. К себе, в сторону. Руки ставим на пояс. Корпус у нас не двигается. Стоим на месте. Двигается только колено. Также, да, вот эта часть работает очень хорошо. На каждое движение, на каждое упражнение даем себе 10-15 раз, опять же. Также нога, на которой мы стоим, очень хорошо работает, опять же, в статическом напряжении. Хорошенько выворачиваем коленко. Помогаем себе ручкой, но не силой. Просто направляем колено. Отлично. Размяли ноги. Отдохнули. Меняем положение стульчика, положение ног и поехали, как мы делали там в начале. Уже с правой ножкой. Натягиваем носочек, выставляем ногу вперед. Следим за дыханием. Еще пару раз. 3, 2 и 1. Остановились. Теперь ножка в сторону. Раз. Держим равновесие. 2, 3. Натягиваем ножку. 4, 5, 6. Нога прямая. 7, 8, 9, 10, еще 5 раз. 11, 12, 13,
14 и 15. Остановились. Не ставим комары. Отводим теперь в сторону. Опять же, я сейчас делаю все без утяжелений. Мы можем одеть утяжелители на колено, не на саму ступню. И делать уже с утяжелителем. Конечно, это будет гораздо-гораздо сложнее. Но уже чувствуется, как даже без утяжеления, в постоянном напряжении, да, делали сначала вверх, потом в сторону, теперь колено в сторону. Уже чувствуется, что все болит. Корпус ровненький, да, не крутимся. Нога отводится в сторону. Можем помогать себе немножко. Как бы вроде бы стул нам пока не нужен, но мы держим равновесие, держась за ручкой, да, и как бы он нам сейчас помогает. Не стул, так может быть какой-то косяк в доме, просто держимся, да, стоим и выполняем это очень простое упражнение. Отлично. Немножечко размялись. Ну что, поехали дальше, да? Теперь становимся лицом к спинке стула и выполняем дальше махи ногой. Теперь поднимаем ножку наверх, хорошенечко сжимаем ягодицы, да? Пятка смотрит вверх. Немножечко можно согнуть ногу в колени. Вы должны почувствовать, как работает задняя поверхность бедра и, конечно, ягодицы. Немножечко корпус наклоняется вперед. Опять же, видите, мы сначала сделали махи ногой вперед, потом в сторону, потом согнули колено, опять махи пошли. Теперь назад махи ногой. Это все очень эффективные упражнения на наши бедра, самое главное. Потому что внешняя, что внутренняя часть бедер, что передняя, задняя и так далее, со всех сторон все бедро работает за счет махов. Это, наверное, самые эффективные упражнения для бедер. Поэтому, как видите, не нужно никакой спортзал, тренажерный зал. Пожалуйста, стул, все, больше ничего не надо. Так, напрягаем ягодичку. Как можно выше поднимаем ногу. Отлично. Немножечко размялись. И вторая нога. Выдох, вдох. Чувствуем работу наших бедер и ягодиц. Мы быстро поднимаем и медленно опускаем ножку, да, чтобы прочувствовать напряжение мышц. Подняли, опустили. Подняли, медленно на 3 счета опустили, да? Еще пару раз. Отлично. Размялись немножко и поехали дальше. Стул у нас также и стоит, да? Только теперь мы расставляем так, да? Косолапим немножечко. Носочки ног чуть-чуть смотрят в стороны. Теперь ручка одна на пояс. Мы присели, пяточки у нас оторвались от пола. Присели, спинка ровненькая, встали. Пятки не касаются пола. Здесь у нас работает вот внутренняя часть бедра и икроножные мышцы, так как мы стоим на носочках. Встали, сели, встали, да, как в детском садике. Держимся за стульчик. Выдох. Вдох, выдох. Коленки у нас тоже смотрят в стороны. Не сводим их вместе. Держим равновесие. Пяточки не касаются пола. Также 10-15 раз. Животик подтянут.
И последний раз. Ух, ноги трясутся уже. Остановились. Опустились на пяточки. Размялись немножко. Потеребили ноги, да, потому что очень хорошая работа только что была. И еще одна разновидность этих приседаний плие, да. Приседания плие, что это такое вообще, да? Все говорят о них. Просто ноги больше ширины плеч, да, и приседания, да, так, чтобы вы чувствовали внутреннюю поверхность бедра. То же самое. Уже стульчик перед вами, держимся за спинку, да, ноги шире стула, уже становятся носочки в стороны, и мы присаживаемся. Да? Можно пяточки не отрывать, тогда у вас не будет работать икроножные мышцы. Можно их оторвать, тогда будет чувствоваться, что вы поднимаетесь еще и с помощью икроножных мышц. Встали, сели. Опускайте таз как можно ниже. Всем известно, я думаю, да, что значит глубокие приседания. Это гораздо лучше для ягодичных мышц, да. Можете чередовать, да, подниматься на носочки, подниматься без носочек, да, на полной ступне. — 15-20 раз. Насколько сил у вас хватает. Вообще, про количество повторений, да. Многие говорят, сколько сделать повторений. Нужно делать максимум 12 повторений. Больше, то есть. Больше 12 повторений. Меньше 12 повторений никто не делает. Если, конечно, вы не занимаетесь большими весами, да, если вы не пауэрлифтинг какой-то, да, такое. Но у нас фитнес-дом, поэтому нам это не нужно. Поэтому, смотрите. То же самое касается выбора гантель. Выбирайте гантели так, чтобы вы смогли сделать 12 повторений свободно. Потом, если вы чувствуете, что вам становится легко делать это упражнение, тогда выбирайте гантели побольше весом. Я уже встала, немножечко отдохнули, потрясли ножками. Опять ноги. Поехали дальше. Что еще можно сделать? Держимся за стульчик. Одну ножку закидываем за другую. На коленко ложим ее, да? Спинка ровненькая. Сделали глубокий вдох, выдох. Отдохнули. И присаживаемся максимально низко. Насколько вам удастся. Стул нам дает держать равновесие. Без стула, конечно, было бы это очень тяжело. Хотя можно и без стула, да? Так мы еще больше усложняем свое упражнение. Но пока можно подержаться за него. Сделаем 10-15 раз. Выдох. Не спешите никогда делать упражнения. Лучше проследить за техникой и выполнить на 100%. Задняя поверхность бедра, да, чувствуется, ягодичные мышцы. Видите, упражнений масса. И со стулом, и без стула, и с дополнительным весом, и без него. Поэтому всегда находите новое что-то для себя. Не качайте пресс по 100 раз в день. Это никому не нужно. Ни вам, ни вашему прессу до этого будет по барабану. Один раз в день, один раз в неделю, да? 2 раза в неделю качайте пресс. Но каждый раз придумайте для себя что-то новое, какое-то новое упражнение, чтобы удивлять этот пресс, удивлять ноги, удивлять попу. Поэтому удивляйте свое тело, в общем говоря, да? Заболталась, сделала больше, чем надо. Меняем стульчик. Отдыхаем. Теперь опорная у нас правая, левую закидываем на правую. Присаживаемся. Отлично. Думаю, завтра очень будет все болеть.
Отличненько. Работаем. Немножечко корпус можно наклонить, да, вперед. Отлично. Еще пару раз. Зачем мы закинули ногу, да? Чтобы дать немножечко вес на правую ножку, чтобы утяжелить упражнение. Это как бы такой воображаемый утяжелитель для ног, да? Вторая нога. Есть. Отлично. Фух, размялись. Фух. И давайте добьем наши ножки, да? Теперь стол перед нами. Сама седлушка его, да? Теперь поворачиваемся к нему спинкой, да? Одну ножку оставляем на седлушке. Вторая чуть-чуть вперед выставляем, да? Так, чтобы когда мы присядем, да, коленка, вот она, не выходила за носочек. Так мы присаживаемся. Не скрипит. О, вот она. Такие выпады, да? Вторая ножка у нас как бы на весу находится. Так еще тяжелее делать. Во. Чуть-чуть вот. Вот. О! Можно даже вот на носочек поставить ножку, да? На стульчике. О! Совсем другое дело. Поглубже присаживаемся. О! Вообще горит огнем нога. Ягодицы, вот здесь вообще супер. Отлично. Есть. Фу, теперь меняем. Ой, я уже устала. Ноги сейчас вообще горят. Так, отлично. Теперь меняем ножку, да? Так, это у нас стояла. Теперь правая. О, стоим. Чуть-чуть подпрыгнули. Фу. Встали. Отлично. Вот. Следим за своим коленком. Держим равновесие. Отлично. Тут еще тоже чувствуется работа на переднюю часть. Также 10-15 раз. Последний раз. О, отлично. Мамочки, ничего себе. Так, на ножке у нас сегодня все. Поехали дальше. Пресс. Фух. Ложимся на коврик. Этот грязный коврик. Ноги закидываем на стул, чтобы коленки у нас сгибались, да, около 90 градусов. И классические упражнения на пресс, да? Фу, легли, я немножко отдохну. Сделали глубокий выдох, вдох и поехали. Скручивание, да? Поясница не отрывается. Поднимаем себя за счет работы мышц пресса. Выдох, вдох, выдох, вдох. Сделаем 25-30 раз. Вдох носом, выдох ртом. Взгляд перед собой. Не тяните себя за шею. Работаем до жжения в мышцах пресса. Можно также подключить косые мышцы, да? Локтями тянемся. Ой, комары. В стороны.
Можно просто прямой пресс, да? Прямая косая мышца. Фу, блин, прямая мышца живота. Заговорилась уже. Фу, отлично. Так, пресс есть, да? Пока лежала, придумала еще одно упражнение, да? Которое можно сделать. Чуть-чуть отодвигаем стульчик. Ноги на сидушке. Поднимаем таз, да? Сжимаем хорошенечко ягодицы. Попа напряжена, ножки напряжены. Поднимаем, опустили. Не касаемся к сидушке. Нога у нас на весу. Как видите, здесь можно просто экспериментировать. Так, чтобы вы прочувствовали какую-то группу мышц своего тела. Не опускаем таз. Сделаем 10-15 раз. Вот это жара. Опустили ножку. Теперь вторая, да? Коленка не сгибаем. Нога прямая. Медленно опускаем. Быстро поднимаем. Подняли резко. Опустили. Подняли. Раз, два, три, 4. Опустили. Подняли резко. Следим за корпусом. Ровная линия. И последний раз. Отлично. Медленно опускаемся. И поднялись. Поехали дальше. Так, и давайте добьем наш пресс, да? Что еще можно сделать? Так, садимся на стул. Фух, наконец-то садимся. Ой, я уже устала. Так, держимся за ручки стульчика, да? Поднимаем ноги. Немножечко закидываем корпус назад. Чувствуем, как у нас напрягается пресс. И поехали, да? Книжечка. Раз, два, раз, два. Здесь вся фишка в том, чтобы вы чувствовали, как напрягается ваш пресс. Это самое главное. Просто так поерзать на стуле, конечно, это неинтересно. Мы должны чувствовать, как работает ваш пресс. Тянемся носочками, да? 25-30 повторений, да? Обычные повторения для пресса. Отлично, да? Теперь задержались, да? Держимся. Держим себя за счет пресса, статическое напряжение, да? Руки не облокачиваем. Перед собой держим. Чувствуем, как напрягается наш пресс. Не облокачиваемся на спинку. Я не облокачиваюсь. Полминуты, минуту, да? Сидим. Отлично, посидели, да? Фух, на пресс есть. Теперь, как можно задействовать грудные мышцы и руки, да? Обычные отжимания, да? Облокачиваемся. Если стул крепкий, проверяем это, да? Я надеюсь, что у меня стул крепкий. Корпус ровненький. Поехали, отжимания, да? Отжались тогда. Раз, 5, 10. Как вы уже отжимаетесь, смотрите, пробуйте. Не можете отжиматься на ровных ножках? Пробуйте. 5 раз отжались сегодня. Завтра отжались 6 раз. Пробуйте. Так. И трицепсы. Что можно сделать с трицепсами? Обычно, да? Облокачиваемся. Выставляем ножки вперед. И поехали, да? Опускаем таз пониже. До сгибания локтей 90 градусов. Фух. Выдох. Вдох. Выдох. Сделаем так 10-15 раз. Кто может меньше, кто может больше. Так мы проработаем наш трицепс. Фух. Ну что, ребята, это была нереальная тренировка. Выполняйте все
все упражнения настолько, сколько вы сможете. Даже сейчас, выполняю я не на полную все упражнения, да, не 20 раз, не 15 раз, просто чтобы вам показать, как выполняется упражнение. Даже сейчас я очень устала. На ноги, мне кажется, вообще суперская тренировка была, именно со стулом. На пресс, на все тело. Как видите, мы работали, начиная от ног, заканчивая руками и грудью. Так что стул, я думаю, в этом вам большой помощник. Ну что ж, я надеюсь, вам пригодятся эти упражнения. Пробуйте, работайте над собой, добавляйте их в свою силовую тренировочку, удивляйте свое тело, в общем, да? Ставьте лайки, если вам понравилась такая тренировка, пишите ваши впечатления в комментариях, подписывайтесь на мой канал. Всем удачи, пока!